Всем привет! Вы на канале Invoker Battle, и сегодня мы будем проходить очередной круг башни Старшего Ветра. Пройдем мы 200-ю битву и получим, надеюсь, годную алмазку на слияние, а не на продажу. Поэтому давайте посмотрим. Поехали! Так, начинаем. Нажимаю бой и жду, когда загрузится бой. А когда загрузится бой, я постараюсь их всех победить. Так, ну что-то долго у нас прогруз идет. Ну все, вот, поехали. Значит, Джонни первый против шамана. Так, накладывает на нас неизлечимость, как обычно, из-за снаряги. У меня такой снаряги нет. Не прокачана он у меня до 10-го слоя. Ну ничего. Так, поехали. Входит колдун и превращается в Джонни Кейджа. Джонни Кейдж против Джонни Кейджа. На, первый спецприем. Привязываем. Итак, первый спецприем. Опять привязываем и истощение силы. Проводим еще один спецприем. Бабах, 331 тысяча похищения. Значит, истощение, смертельный урон. И на нас наложили песчаная буря. Сейчас криты пропадут. Ну, привязка работает. Истощение сил. Ого, 341 тысяча. До свидания, колдун. Против нас теперь выходит шаман. И ай-яй-яй. Ну, конечно, Джонни улетел. Так, шаман у нас неуязвимость похищает. И мы здесь остаемся один на один с Фуджином. Фуджин, ай-яй-яй-яй, что ты делаешь? О, какой удар. Меня прямо в пол головой воткнули. Ну ничего, продолжаем бой. Опять шаман выпускает свой первый спецприем и расстреливает меня стрелами. Убегает, и я выпускаю Джонни Кейджа. Так, поехали, Джонни, давай попробуем. Первый спецприем. Привязка сработала, истощение. Ловушка сработала, истощение сил, смертельный урон. Все работает пока. Смертельный урон. Пока есть возможность бить. Ах, все, до свидания. И остается одна Киси Кейдж. Но я думаю, долго она не продержится. Хотя нет. Вот второй спецприем провожу, немножко хилюсь и наношу урон. Ну, сейчас наложилась на меня песчаная буря, и я, скорее всего, не смогу пробить ему блок. Вот смотрите, после второго спецприема все... А, нет. Нет, сейчас первый спецприем. Удалось мне нажать. И все, до свидания. Ну, как обычно, у меня ничего не срабатывает. Не срабатывает у меня, значит, бессмертие. Вот. Вы проиграли. Ладно, продолжить. Поехали. Вторая попытка. Вторая сейчас будет у меня попытка. Так, сколько у меня еще попыток для прохождения этого боя? Ага, 4. Ну, поехали. Поехали. Так, ну что, опять Джонни Кейдж против шамана. И я уже здесь не наношу урон, а вот сейчас пошел. Раз, два, три. Раз, два, три. Добиваем. Раз, два, три. Давай, блок. Ай-яй-яй. Вот, хорошо. Еще. Ну все, сработала песчаная буря, и криты не будут вылетать. Ну, 111 тысяч. Смертельный урон вылетел. Так, первый спецприем надо провести. Будет, если получится. Так, выходит шаман и получает первый спецприем. Тогда, ой-ой-ой, сработало в обратку. 114 тысяч мне прилетело. Да, интересно, конечно. Так, мы его привязали. Надеюсь, у меня получится его. Нет, пробой блока не сработал, но я немножко подхилил Джонни Кейджа. А пока шаман, ну вот, встала опять Кесси после проведения неудачного своей атаки в блок. Так, опять подхилили Джонни. И будем сейчас мы мочковать шамана. Так, еще смертельный урон. Так, здесь отменяем, потому что он в углу, а из угла очень тяжело будет. Опять отменяем. Так, проводим первый спецприем, а обратка мне прилетает. Ну, конечно, интересно. Так, выпускаем мы Кесси. Так, что случилось? Опа, не пробило. Все.
встала в ступор и ничего не сможет сейчас сделать. Ее сейчас воткнут головой в пол. Вот, спасибо. Тактическая эвакуация. Выходит Скорпион, у него похищается неуязвимость. И опять обратка. Да что ж такое? Что с этим негодяем, ночным волком? Он надоел. Давай. Второй спецприем. Попробуем его привязать. И, ну, ловушка сработала, но жизни, конечно, минимальные. Минимальные я у него забрал. Там вообще прям, ну, бессовестно. Так, опять обратка. Обратка срабатывает. Все мне прилетает. Бью его, а урон приходит мне. Так, ладно, второй спецприем. Сейчас подхилим мы Скорпиончика. И если будет возможность уработать этого... Нет, не получится уработать. Опять он похищает у меня неуязвимость. И бессмысленная сейчас атака. Эх, ну ладно, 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 ничего, ничего страшного. У меня еще много есть попыток. Так, выпускаю Джонни Кейджа. Второй спецприем. Ай-яй-яй. Второй. Хотя бы в блок туда ему. А нет, не в блок. Все, ух. Фух. Шаман улетел. Вот это да, вот это мне повезло. А, остается один Фуджи. Ну, сейчас мы будем с ним воевать. Ну, как в конце я думал, вообще не пробью ни блок, ничего. А получилась вот такая вот ситуация. Так, ладно. Интересно, конечно, Фуджин. Фуджин, половина жизни. А если мы сделаем сейчас вот так? Как думаете? Как думаете, если я сейчас сделаю вот так? Попробую Фуджину провести бруталити и красиво завершить еще один круг башни старшего ветра путем отрывания головы у этого самого бога старшего ветра. Это будет феноменально. Ну, посмотрим. Так, что мы сейчас ему ставим? Наверное, мы сюда ему поставим. Ну вот да, потому что шляпа слабенькая. Ну, это в тот период, когда я проходил, была слабенькая. Это, по-моему, первое, может быть, прохождение, может быть, второе прохождение, не помню. Ну, просто-напросто я не выложил это видео изначально, я просто про него забыл. Но оно есть, оно вот оно. Интересно, сейчас смотрим. Так, поехали. Итак, 2 минуты для того, чтобы разобраться с Фуджином. Если, конечно, получится. Меняю. Здесь я не стал проводить. Первый спецприем. Отлично, 306 тысяч. Влетело ему прям туда, куда надо. А вот здесь я зря не провел ему первый спецприем. Теперь буду сожалеть. Так. Ой, Джонни Кейдж получает. Ой, со всех сторон меня. Так, ну никого я не буду выпускать, потому что у меня ни Скорпион, ни сам Шансунг не обладают какой-то силой или уроном, чтобы хоть как-то победить Фуджина. Этот дядька у нас... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, спасай, спасай. Скорпик, спасай. Отлично, спас. Так кто бы Скорпиона спас? Так, и выпускаю Шансу. Ну вот смотрите, сейчас он улетит. Ай-яй-яй-яй, как все не вовремя. Так, ну хорошо. Так, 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 давай, давай, давай. Нет, давай, добивай. Не стал я его добивать, потому что, ну, все же хочется мне провести это бруталити. И чтобы голова Фуджина у меня была в коллекции. Ну что, готов распрощаться со своей головой, товарищ Фуджин? Поехали! А вы смотрите. Так, прогрузка идет. Мгм. Ну что, поехали. Так,
Первый Джонни Кейдж. Сейчас мы немножко нужно жизни отобрать у Фуджина, чтобы наверняка можно было провести. О, что такое? Давай, давай. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот это да. Вот это Скорпион хорошо спас. А Шансунг отлетел только так, как мальчик. Так, нужно пробить блок. Пробить блок. Еще пробить. Ну-ка, давай, пробуем. Нет, иммунитет к кровотечению. Ничего не получается у меня. Выпускаю Шансунга. Давай, давай, ну же. Удар. Да, да, получилось, получилось, ура. Все, прошу я, значит, очередной круг. Получу я голову Фуджина. И сейчас, я думаю, мне выпадет хорошая алмазка. Ну-ка смотрим. И это Iron Black Дня Мертвых. Хорошая алмазка у меня на слияние. Третьего на, мне получается, слияние. Мне нравится этот Iron Black. Ну, на тот период он 36 уровня был. Я его уже прокачал. Он у меня 50-го. Третьего слияния 50 уровня. Что я могу по нему сказать? Хороший персонаж. Хорошая, значит, алмазка. Вот. Спасибо, парни, что посмотрели этот бой. Бой получился хороший. Завершил я его при помощи бруталити. Получил хорошую алмазку, годную алмазку. У него, между прочим, я потом запишу видео на него. У него интересная, феноменальная, значит, как сказать, огневая мощь. У него очень большой арсенал вот этих вот ударов. Ну, у меня уже есть видео, как бы оно в обработке. Я вам скину, покажу, посмотрите. Вот, поэтому подписывайтесь на мой канал, смотрите дальше видео, ставьте лайк, кому понравилось. Ну, кому не понравилось, тот не ставьте. Вот. Всем спасибо, всем удачи, всем пока.